Обратите внимание на этот жест. Она садится на подлокотник кресла. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Бегство. Заявление о влечении или симпатии к человеку, сидящему в этом кресле. Мы никогда не садимся на подлокотник кресла, занятого нашим врагом. Но если ваша незваная гостья размещает свои ягодицы на подлокотнике кресла вместо того, чтобы с удобством разместиться в нем самом, такое поведение свидетельствует о том, что она совершенно не готова согласиться с дальнейшей программой вечера. Она изображает амазонку, которые по определению были выдающимися беглянками. Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять человека, а не его слова. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.